Толщина крышки верхней не 2, а 3 сантиметра. Делаем фасад камина. Склеили 2 куска пеноплекса скотчем. Вырисовываю отверстие в камин и будем вырезать. Не обойдите без наших любимых помощников. Мы взяли 30-миллиметровый пласт пеноплекса и будем делать боковые стенки. Вымеряю боковые стенки. Их будет 2 штучки, и внутренние тоже 2 боковые стенки, и будет тоже 2 штучки. Клеим наклей титан и еще вставляем зубочистки для более крепкой конструкции. Все тоже проходим клеем титан и не забываем про зубочистки.